Друзья, приветствую всех. Для осторожности мне придется быть максимально иносказательным в этом видео. Речь пойдет о предстоящем демоническом соглашении. Вы, наверное, поняли, какое слово рифмуется со словом «демонический», которое предстоит заключить одной организацией на три буквы, которую можно задом наперед прочесть как ВОЗ. Наверняка вы догадались, о ком пойдет речь. И это сочетается с войной против крупного рогатого скота, которая ведется для того, чтобы полностью перестроить пищевые цепочки и заставить перейти население на совершенно чуждые ему продукты. Для этого, собственно, реклама, например, таких продуктов, которые не приносят никакой питательной ценности человеческому организму, типа сериалы, так называемые, корнфлексы, хлопья и так далее, которые внедряет Kellogg's, и на данный момент компания Kellogg's лоббирует новый законопроект в Конгрессе Соединенных Штатов, чтобы позволить им продавать их хлопья в школах и навязывают нам подобные диеты, и все это делается параллельно с заявлениями о распространяющемся насморке птичек. Наверное, вы поняли, о какой хвори идет речь, потому что полностью я произнести здесь не могу. И оказывается, эта птичья хворь, она распространяется также на коров. Оказывается, каждый пятый образец розничного молока дал результат, положительный результат на вот этот птичий насморк. И оказывается, этот птичий насморк переходит на коров и быстро распространяется по стадам в Соединенных Штатах и также в Евросоюзе. Всего через 4 года после начала всем известной вам катавасии в 2020 году распространения нового N5, N1, я специально переврал цифры в этой хвори, среди дойных коров в США является напоминанием о уязвимости к новым угрозам. И вот ведущий научный сотрудник вот этой самой организации, которую можно прочесть как ЗОВ, Джереми Фаррар, заявил на прошлой неделе, я вам показываю сейчас пальцем на экран рядом с моей головой, где он выступает и рассказывает о том, что риск передачи людям вот этого нового вида птичьего насморка через коров вызывает огромную обеспокоенность. Он, оказывается, достаточно редко передается людям, но когда передается, приводит к летальным исходам. И по данным организации ЗОВ, уровень смертности среди людей с 2003 года составляет аж целых 52%. И кого же обвиняют в переносе? Обвиняют в переносе коров. И, естественно, самые главные жертвы этого насморка становятся курочки, которых в составе 33 миллиардов штук гражданин с инициалами БГ в очках, не Борис Гребенщиков, пытается провести кампанию массовой перфорации для того, чтобы они больше не болели. Таким образом, в распространении вот этого насморка обвиняются коровы, которых, естественно, будут, скорее всего, уничтожать, потому что в прошлом стада, которые подверглись, так сказать, риску заражения, они были уничтожены. Естественно, все это ведет сразу автоматически к повышению цен на говядину, автоматически тянет за собой и остальные цены на остальное мясо, будь то свинина и курятина, и, естественно, при этом будут также уничтожаться поголовье птиц. И вы это знаете по предыдущим годам, когда, скажем, были вспышки вот этого самого насморка, уничтожались поголовье этих кормовых птиц миллионами, буквально миллионами. Это 2003 год, это 2008-2009 год. Ну и сейчас я вам уже рассказывал неоднократно, как на предприятиях, которые перерабатывают птицу и мясо крупного рогатого скота, во-первых, постоянно обнаруживались, так сказать, вспышки
вот того самого, что началось в 2020 году, и неоднократно эти предприятия еще и горели. То есть есть список из сотни предприятий, крупнейших предприятий в мире, которые горели, и каждый раз жертвами становились сотни тысяч птиц и сотни тысяч коров. Недавний пожар в Техасе, недавние последствия суровой зимы в Монголии, где погибло более 5 миллионов голов крупного рогатого скота. Естественно, все это можно было организовать абсолютно геофизическими методами, о которых я постоянно вам рассказываю. То есть это не обычный гзут, как они его называют, или дзут по-монгольски. Это аномально холодные зимы, когда скот действительно замерзает, температуры в Монголии могут опускаться в степях до минус 50 градусов, но в этом году он был особенно жестокий, и такого раньше не было, потому что эти дзуды повторяются обычно, ну, за последние, по крайней мере, 100 с лишним лет наблюдения каждые 7-8 лет, а сейчас они начали такими частыми каждые 2 года. И вот в этом году погибло до марта, от января до марта, более 5 миллионов голов скота. Естественно, все это влияет на цены на мясо, и нам же параллельно вещают о том, что мясо потреблять вредно, мясо нужно сокращать из нашей диеты. Я вам рассказывал о плане супермаркетов Сейнсбери, которые планируют полностью выкинуть мясо к 2050 году из рациона людей. Смотрите, пожалуйста, мой стрим, который касался именно этой темы. И недавно выступал тот самый человек с инициалами БГ, который регулярно говорил о вреде крупного рогатого скота, как он выбрасывает метан и прочие вредные газы в атмосферу. И, кстати, обратите внимание на вот этих кадрах, которые сейчас вы видите в углу экрана. Он сидит в своем совсем недавнем интервью, которое давал пару дней назад, и у него не двигается правая рука. У меня создалось впечатление, что его разбил инсульт. Выглядит он очень чрезвычайно плохо. Посмотрите, пожалуйста, на самый недавний портрет без грима. Ну, а то, что касается слухов по поводу смерти или заболевания Клауса Шваба, их опровергают уже на протяжении 3 недель. Тем не менее, Клаус Шваб пока что публично не выступал. То есть я не исключаю, что он действительно мог находиться в больнице, но он, по крайней мере, сейчас находится жив. И в любом случае не обольщайтесь, у него есть прекрасные последователи, организация, которую он создал, существует, он в ней не один, он лишь одна говорящая, очень значительная, очень состоятельная голова, теоретик и так далее, но он не один, поэтому от смерти или заболевания таких людей, как Гейтс или Шваб, собственно, мало что зависит. У Гейтса есть тоже продолжатели, у него есть дети уже взрослые, которые тоже могут продолжить его дело. И в конце концов у него есть бывшая жена Мелинда, которая тоже может продолжать его дело и будет являться, скорее всего, тоже частичной наследницей его фонда Билла и Мелинды Гейтс. Поэтому смотрите внимательно. Сейчас будет раскручиваться тема о передаче вот этого насморка коровам. Коровы будут уничтожаться сейчас в Соединенных Штатах именно под этим предлогом, и вы увидите, что сейчас станет с ценами на мясо, которые уже и так подскочили на 50% по сравнению, скажем, с прошлым годом. Подписывайтесь, пожалуйста, на этот канал, ставьте, пожалуйста, лайки после 30 секунды, иначе их эта платформа не учтет. Напоминаю, что мои книги «Оккультные игры элиты» и «Новый мировой порядок» и «Оккультная матрица» об оккультных кодах, где вот подобные вещи сопровождаются оккультным символизмом, вы можете заказать через email, указанный под каждым видео, либо без автографа по прямым ссылкам на издательство «Концептуал» внизу каждого видео. Ваша подписка на Boosty поможет мне дальше снабжать вас актуальной информацией вовремя. Большое спасибо за поддержку канала.